Что делает ведущая, если хочется чихнуть прямо в эфире? Вариант первый. Если работаешь с соведущим, то можно дождаться, пока в кадре останется только он. Тогда ты просто затыкаешь нос рукой, беззвучно чихаешь и, как ни в чем не бывало, возвращаешься в кадр. Если ты работаешь одна, то другой вариант. Например, здесь зрители не видят мои руки, но их видит режиссер. Я могу показать ему крестик, это будет означать, что что-то случилось, и меня нужно срочно перекрыть картинкой, например, такой. Здесь выключается звук, я быстро чихаю и опять же, как ни в чем не бывало, возвращаюсь в кадр. Есть и третий вариант для самых смелых – просто поддаться импульсу, как сделал ведущий BBC Шон Лейн. Что еще остается за кадром работы на телевидении, смотри в моем профиле.